Гомельскому областному радио 80 год. Говорить Гомель. У эфире передача Гомельскому областному радио 80. Перед микрофоном автор и ведущий яе Михаил Болсон. Прызнаюся, што пры падрыхтоўцы вось такіх перадач мне даводзіцца наведваць архівы, бібліятэкі, праглядваць шматлікія дакументы, тэлефанаваць многім людзям. Затое атрымліваеш задавальненне, калі пошук прыносіць станоўчы вынік. Я, напрыклад, ведаю, што ў першыя пасляваенныя гады на абласным радыё працавала машыністка Алена Михайловна Сушкевіч. Але дзе яна жыве? Як знайсці яе? Было пытанне. Дапамагла Святлана Барысаўна, дачка нашай былой радыёжурналісткі Евгении Александровны Гавриловой. І вось чаканая сустрэча. Мяне адразу захапіла жвавасць, жыццярадаснасць Алены Михайловны. Невычарпальны аптымізм, нейкае ўнутранае святло, якое выпраменьвае гэта далёка немаладая жанчына, зараджваюць асаблівай энергетыкай. У 17 гадоў яна пачала працаваць машыністкай у рэдакцыі добраўскай раённай газеты «Сталініц». А калі грымнула вялікая чынная вайна, дзяўчына апынулася на прыфрантавых участках чыгункі, дзе была аператарам. Зараз мае адпаведнае пасведчанне ўдзельніка вайны. Пасля лёс прывёў Алену Сушкевіч, тады яна насіла прозвішча Сковородкіна, на Гомельскае абласное радыё. І вось я слухаю яе ўспаміны. Я пришла працаваць где-то в 49-м годзе и работала там более як за 13 годов. Комитет нас размещался у облвыканкоме, у подвальном помещении. Тесно было, 2 комнаты. В одной комнате помещался председатель и бухгалтер. У другой комнате были редакторы, корреспонденты, внештатные корреспонденты. Теснота была ужасная. Старшиней был исключительно душевный человек Сергей Павлович Купцов. Он очень имел такой подход к каждому человеку в отдельности. Он такой строгий и вместе с тем простой. Хорошо знал дело литературное и жизненный опыт. Что я хочу отметить, что он большим авторитетом пользовался вообще у городе. Все очень его уважали. Потом работали у нас, корреспондент работал Артемьев Григорий. Он пришел к нам молодым таким, после армии. С ним побеседовал Сергей Павлович. И он ему очень понравился. И он его взял. И за самый короткий час он изучил белорусский язык, он начал писать информации, репортажи делать. Его заметили даже в Минске. Потом, попозже уже он стал корреспондентом республиканского радио. Этот человек никогда не считался ни со временем, ни с тем, что ему надо ехать в колхоз, в глубинку какой-то, транспорта нету. И он у 20-градусный мороз, в ботиночках, у курточки у такой, выполнял задание безукоризненно. Евгения Александровна Гаврилова, это вообще, как говорится, художник в этой работе была. Она возглавляла отдел последних известий, и кроме этого делала очень серьезные передачи с конференций, там, с заводских собраний, молодежную передачу вела. Можно сказать, что это Артемьев, Гаврилова Евгения Александровна, потом уже Тюкша. Это был костяк комитета. Скажите, калі ласкава, з оргтехнікі, з транспорта было штосьці? Даже репортер один был на всю редакцию, на весь комитет. Один репортер. И пленки все в обрез. Трудно было. И чтобы сделать какую-то передачу, скажем, там с конференции или с какого-то собрания, там был исполком, это надо было много пленки, а нету. Машины не было. Уже дали нам какую-то там таратайку, полуторку. Ее надо было часто ремонтировать, так что мало мы ей пользовались. Старались люди исключительного характера были, доброты. Всем было трудно в то время, но справлялись. Давали обзор газеты «Гомельской правды». Я ходила у редакции «Гомельская правда», брала эту газету, Евгения Александровна делала обзор газеты. Уже у 15 минут 7-го мы были в эфире. У нас был такой девиз, что у нас у информации обязательно должны быть 2 слова. Учора и сёння.
Оперативность, что было, и качество передач. Які у вас засталіся ўражанні ад працы на радыё? Я не могу даже и описать, как было вот такие трудности и как было хорошо. Какие люди тогда были. Старались друг другу помочь. Во всех вопросах, даже и в личных вопросах. Это. Я через комитет получила квартиру. Мне помогли наши работники. Евгения Александровна все время со мной, она поддерживала меня морально и материально. Я бы пожелала, чтобы у них было столько энергии, столько доброты, стремления такого, и все было у них хорошо. А энергіі Алені Сушкевіч займаць не трэба было. Апрача асноўнай работы, яна вяла дакументацыю па кадрах, дапамагала друкаваць тэксты кніг гомельскім літаратарам, і ўдзячныя аўтары дарылі іх Алені Михайловне. Гэтыя творы яна захоўвае зараз. Вось кніга Міхася Даніленкі «Майская навальніца», якая выйшла ў 1960 годзе. Читаю. Паважаная Леня, рукі якой, можа, немало пабалелі, пакуль перадрукавалі гэту кнігу. Добрага настрою, усмешак, шчасця. З такімі ж цёплымі надпісамі падарыў ёй 3 зборнікі вершаў вядомы паэт, наш земляк Дмітрий Кавалёў. Шмат цікавага можна расказваць пра гэту мужную, улюбленую ў жыццё жанчыну. Ды час нашай перадачы абмежаваны. Пішыце свае ўражанні на адрес город Гомель, Пушкина 8, або тэлефануйце 77 61 16. Я ж Михаил Болсун, развітваюся з вами. Усяго найлепшага, шановныя. Гомельскому областному радио 80 год.